У нас продолжаются наши бешеные похождения. У нас так и нет нового жилья, а уже завтра мы должны съезжать. Поэтому прямо сейчас, время 1:30 ночи, мы собираем вещи. Потому что мы с Солей так сдурили, и завтра мы едем с ребятами в Чикаго, хотя, напоминаю, у нас нет жилья. И мы выселяемся. Сегодня у нас был первый день на новой работе, какая-то у нас третья работа. Мы складывали какие-то коробки, какие-то чистящие средства, ну, короче, фигня, какой-то завод, как обычно. Такая мысль не покидает нас уже очень много дней. Мы поехали сюда по программе Work and Travel. Наш спонсор Interexchange. Для того, чтобы сюда поехать, мы потратили $3000. Из них 1500 мы отдали Interexchange. Отдали в Interexchange, в общем. И вот это вот реально очень странно. Они нам не помогают вообще ни с чем. Когда у нас были проблемы со второй работой, и мы не могли ее найти, они нам ответили, что ничем помочь не могут. Спрашивали у них, вот у нас такая проблема с жильем, мы не знаем, что делать, нам негде жить. Нам очень дорого за это платить, у нас просто, не получается так. Они нам ответили, просите в Миллер-парке, на страничке в джоб-оффере, которого было написано, что они предоставят нам новое жилье после 15 августа. В общем, в Миллер-парке нам ответили, что поиск жилья — это ваша проблема. То есть мы заплатили $3000, чтобы приехать сюда и просто жить под мостом. И я выучила даже на испанском фразочку вообще-то, как сказать, я не хочу жить под мостом. Вот такие у нас новости, конечно, так что я не знаю. Это очень классная поездка, на самом деле это очень крутая возможность, но просто когда отдаешь деньги, $1500 в Interexchange, нужно понимать, что деньги идут никуда, серьезно, никто не поможет. То есть, в принципе, вот если бы не наши друзья-колумбийцы, которые кто-то предложил там пожить у них, мы бы пошли реально жить под мост. Потому что найти новое жилье очень тяжело, особенно если арендовать его только на 2 или 3 месяца, не говоря уже об одном. Но я надеюсь, что завтра мы съездим в Чикаго, все будет супер круто, мы получим огромное удовольствие и вообще и все решится у нас с жильем, и все будет супер. А пока настроение вот такое, сидеть на полу под столом и собирать вещи. И, конечно же, да, это последняя ночь у нас в нашей любимой комнатке. У нас тут так все хорошо, уютно. Я буду спать, хорошо холодильник распирать. Оля уже унесла половину, мы очень как торопимся. Я вообще не понимаю, почему мы такие дурашки, почему мы вообще едем в Чикаго, когда нам надо съезжать. Просто бешеные пчелки. Несмотря на то, что нам негде жить, мы решили поехать в Чикаго с ребятами. Нас 7 человек, мы арендовали машину. Лорен нас повезет. Вот эта небольшая девчушка. Понимаете, на какой-то огромной машине мы должны поехать. Просто пожелайте нам удачи. Потому что настроение у нас с Олей просто замечательное. Потому что у нас нет дома. И когда мы приедем из Чикаго, я не знаю, куда нам ехать. Как бы, ну куда, вот где наш дом? Куда мы вернемся из Чикаго? На Ангеле. Пойдем жить на остановку. Я придумала, мы сейчас в Чикаго найдем, короче, мне мужа. И мне мужа. Найдем нам мужа. В общем, мы найдем нам мужа, и там и останемся. Да, и пофиг, я надеюсь, что это будет мой шугар-дэдди, как говорят колумбийцы. Потому что нет другого варианта. Вот это наша машина, на которой мы поедем всемиром. Пожалуйста, удачи нам. Просто удачи. Расскажу историю, как мы арендовали машину. Честно, мы этим не занимались, этим занимались наши друзья-колумбийцы. Но мы приехали в аэропорт, и здесь в аэропорте какая-то компания, видимо, которая занимается именно сдачей машин. И мы арендовали, я не знаю, за 160, что ли, долларов на 2 дня. В общем, мы начинаем наш путь, наши первые метры. Мне Тони выдал вот такую свою камеру, сказал, ты снимай, я, говорит, буду делать видео. Всю дорогу мы будем слушать, я чувствую, колумбийскую музыку. А вечером мы идем на колумбийский фестиваль, потому что у них день Independence Day, день независимости. Так что все, я выключаю камеру и наслаждаемся дорогой. В общем, я не знаю, они меня не понимают. Я им говорю, вот такой кадр надо сделать, вот такой. Это не как к нам с мужем на вечеринку ехать. Конечно, когда блогерские штучки, нам давайте камеру вот туда, на крышу, под окно, вообще везде. Не понимаю. Не блогеры, вообще.
Нас сейчас, мы едем по машине, за нами едет полицейская машина, просто пищит, мы такие, все, сейчас депортируют. Он, короче, значит, открывает окно и такой, знаете, вы превысили скорость, вот вы должны сколько ехать, вот вы сколько ехали? Просто такой сладкий, он все так корректно, такой, ну, знаете, вам надо было ехать немножечко помедленнее. Потом говорит, вы откуда едете, а можно, пожалуйста, может у вас случайно есть документы для аренды машины? Просто такой красавчик, это просто жесть, такой полайт, такой смешный. Соли просто такие, я влюбилась. Смотрим на него просто такие, просто что-то. Испугались, а он указывает. И все таки да. Причем он говорит, вы превысили скорость, и все таки мы, I'm sorry. Он такой, типа, все хорошо. Я говорю, ценю это, ты что? Сало пришей. Можно нам таких полицейских? Да. Немножко таких же красивых. И таких же вежливых, корректных. Это просто что-то нечестное. Я бы хотела сдать ему на права. Нет, я бы хотела, чтобы он у меня экзамен на права принимал. Я бы сдала. А знаете, почему все такие радостные? Потому что этот милый полицейский такой ходил так долго, там говорит, ну знаете, я вам не буду давать штраф, просто аккуратнее ездите, он такой хэнсом. Это наше лето такое, вот настроение вот такое. Despacito. Tu pelo, quiero ser tu ritmo. Si te pido un beso, vendámelo. No sé qué estás pensándolo. Это очень сложно. Мы подъезжаем. Просто сердце разрывается, хочется каждый метр фоткать, а памяти нет на телефоне. Это просто сумасшествие какое-то, и ничего сфоткать ведь не могу, сейчас заплачу. Tony is crazy, yeah. Welcome to Chicago. Мы с трудом нашли бесплатную парковку. Припарковали нашу бейбу. Все, начинаем. О, жара неимоверная вообще. Мне кажется, будет 35 градусов сегодня. Ух, большой город, большой вид. Вот что значит не подготовились к поездке. Парковки тут везде платные. А вот подготовились бы, был бы у меня мой компьютер жив. Не залила бы его водой, посмотрели бы, где бесплатные парковки. А что мучаемся? $8 платить будем. Ну ладно, ты всего по доллару скажешь. Да, но парковки тут реально везде платные. Что в Милоке, что в Чикаго. Как красиво! Я, конечно, все понимаю, но там просто, посмотрите, это огромное здание. ¿Cómo se dice bebé? Малишка. Малишка. Я не могу, малишка. Сука, подружка хоть не говорят сегодня. Подружка, малишка. Эмоции вообще какие-то непередаваемые. Вот идешь по Чикаго и, во-первых, это все очень-очень красиво, а во-вторых, у меня мелькнула мысль, что в принципе на это не жалко ни времени, которое ты проводишь в самолете, и я не знаю, боюсь летать, не знаю от чего. Вообще ничего не жалко, просто потому что есть возможность прогуляться по этому городу, увидеть что-то новое, новых людей, новые здания, как в сказке оказаться, серьезно. Просто наша fairy tale. Ой-ой, кажется, мы собираемся вот туда подниматься, даже не видно, где заканчивается здание. Огромная очередь на улице, а я боюсь высоты. Очередь просто бесконечная, говорят, что билет стоит $25, 3000. Мне кажется, на видео, если я смогу снимать вообще там наверху, будут процессироваться все стадии моего страха. Сейчас мне просто прикольно, типа, а что будет? Где за $25 сначала билет? Ну ладно, я посмотрю, что будет дальше. Кайдек. You don't want to go here? No, because I already did you. Может, мне с Гуляном остался не идти, я не знаю. Мы вроде наверх должны подниматься, нет? Нет, нам сказали, что 2 часа в очереди стоять. 2 часа. Это жесть. Я не хочу. Оля, давай не пойдем, 2 часа ждать. А, они пошли. See you, good luck. Good luck, guys. В общем, мы в Чикаго. Это, конечно, безусловно, город из сказки, но погода 34 градуса. Я просто в тенек спряталась у маленького дерева, потому что это невыносимо жарко. Просто жесть. Выживаем. Зато в Чикаго.
Ну все красиво-красиво, но он грязный капец. И бомжей очень много, которые живут вот здесь, под мостом. Диваха дун пуанты. Это, конечно, плохо. Когда вот такие дома стоят, и бомжи в 100 метрах отсюда спят. Очень красиво. Посмотрите на это. Мы, значит, в этом красивом месте сидим. И что тут мы находимся? Зарядка. Can you imagine these guys? Я в шоке. Ура. Мы сидим вот здесь, наслаждаемся этим видом и слушаем песню Фрэнка Синатры «Чикаго». И я просто не могу, вот, не знаю, он пел про этот город, и мы еще с ним находимся, видим эти здания, эти дороги, эти мосты. Это вообще, я не знаю, я честно, как в фильме, как в мечте, как во сне. Это просто невозможно. Не знаю, это круто. Я теперь хочу путешествовать просто всегда, чтобы видеть новые места, хотя бы на день, но это очень круто. Удивительно, вода в речке, она немножко коричневая, немножко зеленая, немножко голубая. Она как бы вот островками. Смотришь кусочками. Разноцветная водичка. Вот что-то мне подсказывает, что воду здесь окрашивают. Я не знаю. Потому что до этого мы шли, она была коричневая, а здесь она вот прям вот какая-то зеленая-голубая, изумрудно-бирюзовая, я не знаю. Какого-то ненатурального цвета совсем. Вероятно, но факт, но мы наконец-то нашли в Америке людей, которые прилично одеты и прилично выглядят. Ну, то есть, реально, тут девочки в юбках, в платьях. Это очень непривычно, потому что обычно, по крайней мере, в Милуоке, я не знаю, они вообще будто бы за собой никак не ухаживают. Смешно, конечно, когда я вот такая красивая об этом говорю, но просто сегодня очень жарко. Но, правда, очень много красиво и модно одетых людей. Это прям бросается в глаза, особенно после Милуоки. Вообще прикольно. Трамп. Здравствуйте. Очень классная улица, вот эта вот Ривербол. Просто идешь, очень-очень много кафешек, очень много людей, все отдыхают, гуляют. Это классно. И окрашенная вода. В общем, наши колумбийские друзья что-то все отменили и сказали, не хотим мы на фестиваль, давайте больше времени в Чикаго проведем. И вот мы пришли к Мичигану. Наконец-то немножко похолодало, кажется, дождь начинается. И Мичиган здесь просто, я не знаю, это загляденье. Пляж. Но, правда, говорю, так как дождь, уже немножко попрохладнее, воду не так сильно хочет. Ой-ой, прикольно. Вот такие свадьбы в Америке. Прикольно. А есть такая примета, что вот типа, если невесту увидел, то скоро замуж выйдешь? Может быть. На улице начался дождь, мы зашли вот в такое заведение, людей просто миллион. Бесконечное количество, я не знаю, как им тут все влазит. Но это все, наверное, из дождя. Сахарный магазинчик. Миллион людей. Пока в России будет закон о запрете оскорбления власти, в Америке продается вот это. Туалетная бумага с любимым президентом. It's crazy. Магазинчик со спортивными штучками, связанными с Чикаго. Мое сердце разбивается просто на осколки. Вообще не могу, почему все так дорого. Футболка $24. Но это на самом деле просто очень дорогое место, потому что это в центре города, и, видимо, оно такое туристическое. Я думаю, поэтому тут такие крейзи цены. Не можем налюбоваться. Ну что, в Чикаго очень приятная новость, много русскоговорящих людей. Я не знаю, но это хорошо или плохо, но мы на улицах прям слышим русскую речь. Это капец. Нам это так непривычно, потому что в Милуоке у нас вообще почти нет таких людей. Я уже сама перестала даже на русском говорить. И сейчас мы посмотрели, здесь население 2 миллиона 700 тысяч человек, и из них 300 тысяч это русскоговорящее население. То есть, в принципе, 10% населения Чикаго говорят на русском. Круто! Я скучилась уже по русскому языку, разговаривать разучила бы. Тут какие-то неприлично невоспитанные чайки, они кричат на людей, просят еду, сколько можно.
очень классная вещь, которая мне нравится в Чикаго и вообще в больших нормальных городах, это бесплатные туалеты в центре города. Потому что я считаю, что наживаться на таком нельзя. Тем более, короче, я думаю, что это вообще какой-то прошлый век, когда платные туалеты. Это просто бред. И очень приятно, что в Чикаго я еще не видела, слава богу, ни одного платного туалета. Все свободно, пожалуйста. Вот это правильно. Бесплатная парковка, платная парковка, это ладно, это ерунда. Вы, в принципе, платите за удобство. Но платные туалеты, это ужасно. Их надо запрещать, отменять, и это плохо. Подтверждаю, вышесказанное. Спасибо. Оля, юристка, подтвердила, значит, правда. You can go straight. Вау, классно. Ну, кстати, прокатиться на колесе стоит $18. А я очень хочу, Это, считайте, 1300 рублей. А мы все продолжаем любоваться Чикаго. Пришли в Миллениум Парк. Здесь находится такая штучка, которая зеркальная, возле которой все фоткаются. Мы тоже пофоткаться. Странный Миллениум Парк, вот этот вот с какими-то странными постройками. Я на самом деле вот сейчас смотрю, я как будто бы вот в старых фильмах, как показывали будущее, вот я как будто бы в старом фильме, в котором хотят показать будущее. Вау! Моя тема. Вот мы его и нашли, герой всех travel передач. Блин, ну вот честно, это, конечно, прикольная штука, но мне кажется, в Чикаго есть намного больше вещей, которые достойны того, чтобы на них обращали внимание. Честно, не знаю, прикольно, но это странно. В чем прикол? Эта штука еще и грязная. Очень-очень интересное место. Главное, что я его потрогала, значит, здесь была. Мы внутри, закачаешься. В общем, так как мы не пошли на Колумбийский фестиваль, билет на который стоит на секундочку $17, мы решили, что мы можем позволить себе по-королевски отужинать. Идем в итальянский ресторан. Тони нам нашел. Сейчас все изведаем. Правда, мы вот тут ходим с Олей, и не отпускает ощущение, как будто бы ты в Москве. Я не знаю почему, но что-то такое знакомое прям. Не знаю чем, но напоминает очень сильно. Вот, здравствуйте, Тверская у нас. А вот это большая очередь, если я не ошибаюсь, вместо вот это вот нутелла, что ли? Они все в нутеллу стоят. All of the thing is the sweet. No, the oh. Это очень красиво. Я не представляю, что можно находиться во всех этих офисах, потому что вот этих зданий тут очень много, и я не знаю, просто тысячи офисов. Мне кажется, не пустые. Просто для красоты построили. Все, мы наконец-то будем есть. Ура! В общем, мы кушаем в китайском ресторане. Я ем рис, они съели такую штучку, как бы пешка. И знаете, нас сюда привел Тони, и он тут единственный китаец, серьезно. Никого больше нет. Какая прелесть! Мне надо было забрать еду с собой, мне положили вот в эту маленькую милую коробочку, и это просто настолько найс. Я не знаю, это очень мило. В общем-то, было вкусно, но очень-очень острое. Тони сказал, что это больше похоже не на Chinese food, а на Japanese food. В общем, все, мы едем домой. Так что вот такое у нас мини-путешествие в Чикаго на один день. Город чудесный. Вообще, эмоции только самые положительные. И даже мысль о том, что нам негде жить и у нас нет дома, уже не кажется такой страшной. Нам понравилось Чикаго. Приезжайте. Советую. Конечно же, что очень бросается в глаза, это большое количество людей на улице. Даже ночью, вечером город живет. Очень много людей, все гуляют, все красивые, в юбках, в платьях, стоят возле клубов, баров, кафе. Здесь прям город-тусовка, поэтому все классно. Ну и крейзи, конечно, видно, да, тут молния у нас сверкает, дождь начался. Мы проехали только половину дороги, по-моему, до Милуоки. Время 1:30 ночи. Вау, а мы идем... Я вообще даже не знаю, на чем у нас машина, на бензине едет, на газ она использует. Интересно. Цены вообще какие-то копейки. Очень хороший туалет на заправке. Короче, ставлю этой заправке 5. Цены классные на еду, можно подкрепиться. Туалет хороший, все хорошее, прям классно.
Мне нравится. Серьезно, где-то видно, где-то слышно, что на заправке цены были меньше, чем в магазинах. А мы все так и пытаемся добраться до дома. Все, мы счастливы, мы доехали, все хорошо. Сейчас будем искать место, где спать. Бред, заботы за $3000-то. В виду, что ты $3000 платишь, а потом у тебя такая игра, найди место, где поспать.